Кто шагает дружно в ряд? Марширующих детей в новом тысячелетии на улице встретишь разве что в летний период, когда во всех городах России школьники массово отдыхают, если не на море с родителями и не в детском оздоровительном лагере, то на пришкольных площадках дневного пребывания. На долю детей якутского городка Ленска выпала счастливая участь. У них есть одна из лучших в регионе детская оздоровительная база «Алмаз». В этом году учреждение отмечает свой 65-летний юбилей. За 64 сезона в нем отдохнуло несколько тысяч детей. И в памяти практически каждого «Алмаз» запечатлелся как островок детства, дарящий яркие эмоции и незабываемые впечатления. Я уже в лагере второй раз. Тут очень клево, мне тут очень нравится. Я была очень рада, когда узнала то, что я поеду второй раз в лагерь. Прям эмоции переполняли меня. В прошлом году мне больше всего нравились дискотеки, походы в бассейн. Но самое запоминающееся зрелище было это кострование. И то, как после него мы всем отрядом прощались там и думали, что там никогда не встретимся. А вот когда я приехала сюда второй раз, я была очень рада увидеть тех, кто был со мной на прошлой смене. Июнь в Ленске в этом году теплыми деньками не балует. Первый день первой смены был дождливым. Но капризы погоды не испортили настроение детям. Они прощались с родителями с вполне радужным настроем. Ведь впереди их ждут увлекательные приключения. Я уже третий раз буду в лагере, еще поеду на второй сезон. Больше всего нравится, когда мы в 7 утра встаем и идем на зарядку. Это очень круто, особенно когда дождь, ты такой на травке валяешься и все мокрое. Поставили скалодром, там вообще очень круто. Там есть такая лестница, стена такая, ты по ней залазишь, и если залез до самого верха, то можешь идти на второй этаж. Вожатые новые, мы с ними уже познакомились, они крутые, сейчас они там зажигают. Я в этом году еду уже второй раз, потому что мне очень нравится в этом лагере. В следующем году, я надеюсь, точно поеду в лагерь. Наш отряд чудотворцы! Наш девиз да здравствует он, ему мы несмотря ни на что! Яркий, увлекательный, незабываемый отдых организуют ежегодно на детской оздоровительной базе «Алмаз». Школьники Ленского района, единожды побывавшие здесь, всегда стремятся возвращаться снова. В этом году торжественная линейка была посвящена героям народных сказок и прошла под названием «Там на неведомых дорожках». Каждый отряд представлял сказочную избу. Креативным и незабываемым обещает быть это лето для отдыхающих на детской оздоровительной базе «Алмаз». Впрочем, как и все предыдущие 64 сезона. Помимо эксклюзивной программы летнего отдыха была подготовлена база и с технической стороны. Закуплены вещи бытового обихода, обновлен медкорпус, приобретено все необходимое оборудование для бассейна. Начнем с того, что этот год он необычный, он юбилейный, нашему лагерю 65 лет. И, конечно, ждет ребят очень много интересно новые площадки. 3 было установлены перед первой сменой. Также вторую смену, конечно, уже ждет троллей трубный будет установлен. Это теми же подрядчиками, который был установлен веревочный парк. Ну что, у нас много по технической части нового, белье постельное, подушки очень много закуплено новых. Конечно же, медицинское оборудование в этом году мы обновили. А дети в первые же дни с удовольствием опробовали новые площадки. Родители, приехав на официальное открытие, убедились в том, что сделали верный выбор в пользу отдыха на детской оздоровительной базе «Алмаз». Чтобы ребенок отдохнул, надышался свежим воздухом, подружился. Новых друзей, заряд энергии, заряд бодрости. Пока привыкают друг к другу, осваиваются. В этом году второй год. Дети у нас идут в лагерь, 2 детей. Впечатления самые лучшие. Нашим очень-очень нравится. Они очень просили уже с марта. Говорили, мама, купи путевку. Поэтому, да, я думаю, что это очень хорошо, что есть такое место, куда дети бегут, стремятся, что им здесь очень нравится. Я думаю, что дело в атмосфере, в самой атмосфере, вожатый, бассейн, и спорт. Конечно, они и дома могут там на велосипедах покататься и покупаться в речке, но сама атмосфера, то, что живут с друзьями, у них здесь одноклассники, что они видятся не в школьных стенах, а все-таки в лагере. И, конечно, работа вожатых. Старший здесь сын был. Средний был, а теперь в этом году получилось обоих отправить. С путевками беда, поэтому не возьмешь, не достанешь. Здесь хорошо, дети отдыхают, телефонов у них нету.
отдыхают, развлекаются, набирают сил, в бассейн купаются. Мне нравится, хорошо им. Звонят, дали телефон, у меня все хорошо, я покушал, все, я побежал. До свидания. Работать в этом году все 3 сезона с ребятами будут вожатые из Новосибирска. Ребята, состав все новые, вот, только за исключением методического отдела. Ребята позитивные, очень активные, жизнерадостные. Невероятная программа ждет наших детей. Каждая смена – это, конечно, новое направление. Какие программы они подготовили, пока секрет. Детей постепенно погружают в атмосферу детского лагеря. Многие с первых дней записались на различные кружки и с удовольствием посещают их. Я записалась на танцы, потому что я люблю танцевать. Мы тут танцуем женский танец. Больше всего, мне кажется, руками. И у нас самый просто лучший учитель по танцам. Тут отлично кормят, я наедаюсь. Каждый день новое увлечение. Скалодром, например, или катаемся на великах или самокатах, ходим в бассейн. Кто-то танцует, кто-то рисует. Занятия по душе может выбрать каждый. Больше всего нравится рисовать и лепить. Я слепила вот такую вот картину с ушами. Наши дети здесь, значит, занимаются и лепят, и рисуют, да? Делаем поделки из бумаги, из картона, из пластилина. Да. Детей очень много ходит. С каждых групп, с каждых отрядов, где-то 10 по 12 детей. Дети очень рады, занимаются каждый день. Большое внимание уделяется спортивным направлениям. Бассейн – одно из излюбленных занятий во время пребывания в Алмазе. Ведь где, как не здесь, дети могут поплавать. В Ленске бассейн есть только в 2 образовательных учреждениях – в детском саду «Белочка» и на детской базе «Алмаз». В прошлом году здесь появился самый большой в Ленском районе веревочный парк и скалодром. В этом открылась соляная комната, и теперь дети могут дышать морским воздухом, не выезжая за пределы Ленского района. А, как известно, галокамеры успешно используют для лечения различных заболеваний. Например, бронхиальной астмы, акне, псориаза, экземы, дерматитов. С нетерпением дети ждут трубный троллей. Это скоростной спуск на высоте под различными наклонами. Но насладиться вдоволь таким аттракционом смогут только отдыхающие 2 и 3 сезонов. У меня сестра много раз была в лагере, вообще там в Сочи, летала в Анапу. Но мне думаю, попробую я. И мне очень сильно нравится. Здесь есть скалодром, бассейн, батуты, площадки. У нас здесь сейчас мы идем на футбольную площадку. И так, там футбол играем, баскетбол. В этом году появились и новые творческие направления. Медиахолдинг «Алмаз», в который входят такие отделы, как телевидение, газета, почтовые услуги. В каждой смене у нас по 210 детей, и за все лето мы сможем охватить 630 детей. Администрация муниципального образования Ленский район нам пообещала, что на следующий год мы сможем охватить большее количество детей, к чему мы рады, потому что более 100 человек, к сожалению, не попали в этом году в лагерь. Остались люди в резерве. Мы очень, конечно, рады, что наш лагерь из года в год становится все популярнее. В республике он единственный такого масштаба. Конечно же, это не только масштабы самого лагеря, это и бассейн, и другие направления. Мы, конечно, рады бы и всех охватить, не только детей нашего района, но и детей республики, России. Но я думаю, что у нас все получится. Главное, чтобы было желание, силы есть. И я думаю, что у нас обязательно все получится. Учитывая то, какое пристальное внимание уделяется модернизации детской оздоровительной базы со стороны районной администрации, сомнений в том, что «Алмаз» засверкает всеми своими гранями и, возможно, не только для детей Ленского района, не возникает. Ежегодно база материально-техническая оснащается. Все делается для того, чтобы нашим детям было очень комфортно отдыхать. И несмотря на то, что у нас есть и платные путевки, спрос на этот лагерь растет.
люди готовы выложить полную стоимость за путевку, чтобы попасть в лагерь. Желающих очень много, да, около 100 детей, но, к сожалению, у нас в первую очередь также стоят это дети, которые находятся в тяжелой жизненной ситуации, дети, которые состоят на различных видах учета, дети мобилизованных, поэтому, конечно же, в первую очередь мы стараемся обеспечить этих ребятишек, а потом уже и бюджетные сферы идут, да, льготные, но потом уже идут платники. Не только база детского отдыха работает в Ленске для детей в летний период, но и лагеря дневного пребывания при образовательных учреждениях. Так, на базе Центра доп. Образования СРГ этим летом отдохнут 225 школьников. У нас всегда организовываются лагеря дневного пребывания. У нас в этом году их 11 лагерей. Уже в этот первый сезон все удачно отработали. Второй сезон ЛДП у нас будет в СРГ, и в августе у нас лагерь дневного пребывания планируется на базе 5-й школы. Помимо таких форм у нас есть малозатратные формы, то есть те, которые не предполагают особого питания там, и так далее. Это профильные школы, это многодневные походы, экспедиции. Вот такие формы тоже достаточно востребованы детьми. Это профильные школы, как я уже сказала, их будет 12 различной направленности. Это и математическая, гуманитарная, естественно-научная. Вот разные направления мы стараемся охватить для того, чтобы ребятишки с пользой провели летний период. Звонкий смех, радость в глазах каждого ребенка, улыбка на лице – это главная награда педагогам и всем тем, кто вкладывает свои силы в организацию детского летнего отдыха. Ведь северные дети, лишенные тепла и солнца большую часть времени в году, получить витамин D и зарядиться энергией на длинную якутскую зиму могут только в эти короткие летние деньки.